кто-то, да? Ебать, а! Что это хуйня? Никит, что это такое? Бомбардировка, нахуй! Артподготовка, блин! Да не сын, пока еще ничего нет. Артподготовка это. Ебать! Что такое? Хуя заснял материал. Да! Да, за куртками, пошлите сбегаем. Это уже нехило, блядь. Пошлите бегом. Да не ссым, мужики, блядь. Самое интересное только начинается. Вперед, вперед! Окно срежь, блядь, покосилось, смотри. Пиздец. За курткой нельзя, да? Хотите, нельзя. Окей, все, валим. Че теперь? А вы видели вас на Чуваки, греемся нахуй, я замерзну сейчас, блядь. Там прям вот... Че заснял нахер все взрывы, все эти падения, блядь, заебись. Не, ну покажи, что ты снял. Да, и пока Потом, сейчас еще хер знает, еще что-нибудь ебнет. Пролетела нахер, вспышка была, и дальше в лес хренануло, блядь. Нет. Потом все выбегаем, смотрю это, все дело снимаю, потом еще взрывы начались, блядь. мы убегаем вот туда, оно уже прям около. Пиздец, нахуй. Ясно. Вот это, блядь, приключение, нахуй. Я вот. Залиться, нахуй. Ебать. В атмосферу вошло, видишь, в атмосферу вошло и начало дальше уже гореть просто. А там сгорело и ебнулось остатки. У меня-то полный материал, в отличие от некоторых. Пиздец, ебать. Я жду, ебать. Война Не начинается. ссы. А? Но взрывы, честно, я не понял, что за взрывы. Нет. Что за взрывы были, вот это я реально не понял. Это что-то похоже на маленький метеорит или комета маленькая, какая-нибудь херенюшка пролетела. А что за взрывы, я не ебу. А взрывы были, кстати, с Юргу, блядь. А может там, не знаю, какой... Так вот видишь, там будет другой, там видишь. Да? Не видишь, что? Может, стекла? Стекла. Я когда побежал, за меня, знаешь, весь кусок ебнулся, блядь. Ну, кстати, подержи. Подержи. Есть. Давай. Как мне это нравится. Сука, люблю такое. Спасибо, попытайся внутрь зайти. Там тоже окна выебало в этом ГК. Ладно, пока приостанавливаю.